Чаусовский Григорий Александрович, доцент Национального университета, Запорожская политехника, город Запорожье, Украина. Сегодня я хотела показать вам свою новую разработку, которая посвящена вот такому явлению, широко распространенному, храп во сне. И храп во сне – это далеко не безобидное явление. Известно, храп приводит к серьезным заболеваниям, и я бы даже сказал, к серьезным, негативным, судьбоносным последствиям. Экспериментально подтверждено, храп во сне, который сопровождается периодической задержкой дыхания 10-20 секунд, так называемое явление апноэ, способствует или даже инициирует проявление таких эффектов негативных, как развитие онкопатологии, развитие болезни Альцгеймера. И почему я применил слово «судьбоносное»? Если храп во сне у ребенка, то у нас формируется эффект синдром дефицита внимания и гиперактивность. Ребенок, для него характерно при этом импульсивное поведение, естественно, трудности обучения и далее трудность получения профессии. Естественно, это негативное, я бы сказал, судьбоносное явление. В чем отличие предлагаемой разработки? Предлагается вот такая маска для сна. Стоимость ее не превышает $10, однако эта маска полифункциональная по своим возможностям. Она, во-первых, позволяет диагностировать, присуще ли вам вот такое явление, как храп во сне. 80% людей, которые храпят во сне, они даже не знают об этом и даже не верят окружающим, которые утверждают, что они храпят во сне. Эта маска позволяет диагностировать храп. И эта же маска позволяет гармонизировать сон. Почему гармонизировать сон? Она позволяет устранить явление трудностей засыпания, прессомнические расстройства. И при храпе эта маска подает мягкий вибротактильный сигнал пользователю о том, что необходимо изменить позу. Особенно это важно, если человек спит на спине. Поза во сне это и способствует храпу. Я бы хотел отметить само проявление храпа, многофакторное. Храп это когда стенки горла релаксируют и блокируются дыхательные пути. И сам храп инициирует такие заболевания, это и любые проявления практически лор-патологии, эндокринные заболевания, излишняя масса тела, искривление носовой перегородки и так далее. Я хотел бы показать, как диагностируется само явление, проявление храпа, которое присуще, вот, например, пользователю этой маски. Он размещает эту маску у изголовья кровати, и дальше при проявлении храпа у нас будет срабатывать вот такой на базе часового механизма. Вот такой, вы видите, будильник, вот стрелка красная, она у нас на месте, и если только будет храп, храп прекратился, стрелка у нас замерла на месте. Сейчас будет проявление храпа. Храп прекратился таким образом. Избирательно данный интегратор регистрирует акустическое проявление храпа. И
Затем утром пользователь по показаниям этого устройства может видеть, был ли у него храп во сне. Ну, явная, документальная, своеобразная, технотронно-документальная, так назову, регистрация храпа. На сегодняшний день проявление храпа перед оптимизацией методов его лечения используется респираторная полиграфия. Это сложный метод и дорогостоящий, обычно в условиях медицинских стационаров. Я бы хотел и отметить следующий факт. Сегодня единственным оптимальным вариантом борьбы с последствием храпа это использование прибора СИПАП, стоимость которого где-то около $700, и там шланги, подается от генератора кислорода, воздух, воздушная смесь подается в дыхательный тракт, то есть вентиляция легких. Ну, вполне понятно, что в реальных условиях у человека нет возможности постоянно пользоваться этим дорогостоящим прибором, специальная маска, я повторяю, генератор кислорода и так далее. В данном случае маска, естественно, стоимость несоизмерима, да, $10 максимум, она позволяет не только диагностировать храп, но и самое главное реализовывать профилактику апноэ, остановка во сне. Остановка во сне одно из самых опасных для здоровья человека. Я повторяю, здесь и онкопатология, и синдром дефицита внимания, и гиперактивность, и болезни, связанные со слабоумием, деменция, в частности болезнь Альцгеймера. Как работает эта маска? Я сейчас переключаю в другой режим. Это у меня было в режиме регистрации, выявления храпа. Затем сейчас я переключаю на режим. Маска будет работать в режиме профилактики храпа. У нас будет при акустических эффектах, характерных для храпа, у нас будет зажигаться светодиоды, будут зажигаться светодиоды, и одновременно будет мягкая вибрация на кончик носа, где у нас биологическая активная точка Суляо. И вот обратите внимание, вот такая маска, когда мы одеваем эту маску, как вы видите, в процессе храпа у спящего человека вот такие появляются миражи, это способствует его пробуждению, мягкому пробуждению. И одновременно у нас вибратор, он на кончике носа, да, я повторяю, точка Суляо. Как вы слышали, мягкая вибрация на кончике носа. Мягкая вибрация и появление огоньков, которые способствуют мягкому пробуждению, и человек меняет позу. Если он на спине, это практически основная поза, при которой возникает храп. И подается вот такой мягкий сигнал на уровне подсознания, не вызывающий никакого дискомфорта о том, что человек храпит, и, естественно, это способствует принятию им такой позы, при которой не проявляется храп во сне. В комплект этой разработки входит также еще вот такой поясок. Вот обратите внимание, этот поясок одевается, и у нас находится вот такой тут сенсорная площадка, и если человек принимает позу, когда он на спине,
вот такая мягкая вибрация, человек получает мягкую вибрацию, и, естественно, он при этом, даже не просыпаясь, рефлекторно изменяет позу, и тем самым формируется эффект эффективной профилактики возникновения апноэ, то есть задержка дыхания во сне. Характерно, что этот же пояс можно использовать, и у нас находится вот на спине эта площадка, а вибратор помещается на подбородке. И вот вибрация, вибромассаж подбородка способствует профилактике мышц гортани, и тем самым минимизируется проявление релаксации мышц верхнего неба. То есть, когда верхнее небо у нас оно опускается, и тем самым блокируются дыхательные пути. Я бы хотел отметить еще раз актуальность темы исследования этого года. Медицинская школа, университет Мэриленд, США, подтвердили использование томографии магниторезонансной, подтвердили, что у ребенка, если у него храп во сне, даже если это проявлялось несколько раз, не более 3 раз, и уже это приводило к снижению плотности серого вещества в структурах мозга, уменьшение даже серого вещества в структурах мозга, связанных с его поведением. В конечном итоге с его поведением и когнитивными функциями. Я повторяю, храп у ребенка, синдром дефицита внимания, гиперактивность. Конечно, это пагубно влияет как минимум на его будущую профессиональную судьбу, невозможность сосредоточиться на уроках и, соответственно, снижение когнитивных функций. Ребенок не сможет получить ту профессию, которую он мечтает, и так далее. Последние исследования, тут бы следовало привести это исследование медицинского центра Соединенных Штатов Америки, Кливленд. И этот центр подтвердил, что в процессе храпа у нас снижается показатель сатурации. И это особенно опасно для лиц с коронавирусным инфицированием. Вероятность летального, смертельного исхода у лиц с коронавирусным инфицированием увеличивается более чем на 30%, если храп во сне. Храп во сне, апноэ, кислородное голодание приводит к такому негативному явлению, как стимуляция кровеносных сосудов, которые питают онкоклетки, и это приводит к интенсификации процессов онкопатологии. Храп во сне приводит к заболеваниям, инсульт, эндокринным заболеваниям, диабет 2 типа, росту излишней массы тела и так далее, инсульт, инфаркт. И хотелось бы отметить еще один аспект этой проблемы. Храп во сне, шумовой эффект иногда достигает до 90 дБ и больше, и это негативно влияет на вторую половину, конечно, которая не может заснуть, например, и далее утром депрессивное состояние, и далее снижается реакция, и в конечном итоге это может привести к ДТП и даже, я повторяю, хроническим депрессиям. И, наконец, Альцгеймера. На сегодняшний день экспериментально подтверждено, что дефицит кислорода в мозговых структурах способствует развитию
болезни Альцгеймера. У нас интенсифицируется окислительный стресс. У нас при храпе и апное утолщается сонная артерия, деформируется, количество кислорода, поступающего в мозг, недостаточно для нормального функционирования структур мозга. И я повторяю, окислительный стресс, что в свою очередь интенсифицирует процесс образования амилоидных бляшек. Основные предпосылки для развития болезни Альцгеймера. Таким образом, предложенная маска позволяет реализовывать приемы профилактики храпа, и в частности основной негативный аспект храпа валеологический – это апноэ, задержка дыхания во сне. И еще раз повторяю, синдром дефицита внимания и гиперактивность, онкопатология, болезнь Альцгеймера, излишняя масса тела, гипертензия и целый ряд проявлений, которые можно отнести к существенным, негативно-судьбоносным, я повторяю, существенным заболеваниям, которые влияют на интегральные показатели здоровья человека. Еще одно применение маски – это борьба с прессомническими расстройствами, трудностями засыпания. Вот, одев эту маску, если мы микрофон вставим в носовой ход, мы красочные миражи, мы визуализируем свое дыхание, и вот такой монотонный раздражитель, воздействие вибратора на точку носа, суляо. Кстати, воздействие вибрации на эту точку способствует нормализации функционирования органов дыхания. И у нас это эффективная борьба с заложенностью носа и так далее. То есть она является эффективным приемом для борьбы с апноэ. Но, я повторяю, одновременно, если микрофон мы вставим в носовой ход, то мы будем получать вибрацию, и я имею в виду получение стимула вибрационного и светового стимула, то есть тех стимулов, которые синхронизированы с дыханием, и такой монотонный раздражитель и способствует формированию дремотного состояния, затем плавно трансформирующегося, переходящего в состояние сон. Мягкая вибрация, воздействие на точку суляо и красочные миражи, и мы видим, образно видим, мы видим эти миражи именно на стадии выдоха, и тогда у нас устанавливается именно такой ритм дыхания, да, когда замедленный выдох, когда снижается симпатическая активация, начинает доминировать парасимпатический тонус, то есть формируется благоприятный фон для формирования дремотного состояния, переходящего в сон, успешной борьбы с трудностями засыпания. Таким образом, предложенная маска позволяет, ключевые слова, профилактика апноэ, задержки дыхания во сне при храпе, позволяет тем самым успешно бороться с такими проявлениями, как дефицит снабжения мозга кислородом и дефицит кислорода, который в свою очередь стимулирует и образование новых кровеносных сосудов для питания онкоклеток, то есть и своеобразная профилактика развития онкопатологии из-за апноэ, храпа во сне, профилактика слабоумия и, самое главное, все-таки, я считаю, существенным, она позволяет, если вы спите отдельно, где-то в другой комнате, она утром, вы посмотрите на этот регистратор, храпит ли ваш ребенок, а если храпит ребенок, то вовремя принятые меры позволяет реализовать профилактику
развития синдрома дефицита внимания и гиперактивности, вот такого синдрома, который негативно влияет вот даже на будущую жизненную судьбу ребенка. Я повторяюсь, сегодня существующие методы профилактики храпа, различные клипсы, браслеты, которые бьют током, ну, электростимул в момент звуковых эффектов, они еще не подтвердили свою эффективность. СИПАП эффективный прибор для борьбы с храпом и апноэ, однако все-таки $700 и необходимость медицинского стационара. Речь идет о полифункциональной маске «Гармония сна», я ее назвал. Стоимость ее не превышает $10, но она полифункциональная. Итак, регистрация задержек дыхания во сне, регистрация храпа. Возможности борьбы с персомническими расстройствами, с трудностями засыпания. Монотонное, вибротактильное и световое воздействие способствует формированию, инициированию дремотного состояния ускоренного и трансформированию в последующий сон. Ну и вот полифункциональный поясок, который входит в комплект разработки, который мягкой тактильной вибрацией сообщает пользователю, что ему необходимо при храпе, это обычно сон на спине, ему необходимо изменить позу. Итак, я